Дмитрий, добрый день. Скажите, пожалуйста, насколько известно, вы занимаетесь правозащитной работой. Какое направление у вас правозащитной работы? Представьтесь, пожалуйста, расскажите о своей организации и расскажите о своей последней деятельности в этом направлении. Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Павличенко, захист простых людей. После освобождения с пожизненного заключения я стал заниматься, мы стали заниматься правозащитной деятельностью, освобождать незаконно осужденных, которых у нас в стране большое количество. По данным ОБСЕ, таких наших граждан, которые пострадали от неправосудной системы, около 190 тысяч. Вчера мы были в тюрьме 31-й УВК, который находится в городе Новгород, Северский. Северский. Впервые за 20 лет, туда приехали правозащитники, в том числе и я, как правозащитник, захист простых людей, мы посетили Новгород Северский вместе с депутатом Верховной Рады, а также с другими правозащитными То, что мы увидели и услышали, мы были шокированы. Я это знал и я доводил это до... Полно рады, Потому что мы сейчас принимаем закон 4708 по незаконно осужденным. Но меня не слышали, и я тогда пригласил депутата, чтобы они приехали и сами убедились в том, что там происходит. Что происходит в двух словах. В Новгороде-Северском, это тюрьма, где находится 75 человек. Это Черниговская человек, область. Да, Черниговская область, где находится 75 человек незаконно осужденных. Почему незаконно осужденных? Потому что... 95% они находятся по сфабрикованным делам. То есть людям давали пожизненное, людям давали пожизненное заключение. Пожизненное заключение, думайте, по судьи по сфабрикованным делам. Остальная половина находится там по делам, которые, да, они совершают преступления, но эти преступления не тянут по законодательству на пожизненно это как минимум 10-15 лет согласно законодательству но то что мы увидели мы все уже смотрим как судьи нагло массово фабрикуют дела и выносят заведомо незаконное решение поэтому ну и какой и путанка... шанс есть вообще вот как вы видите какой шанс помочь этим людям Дело в том, это что может мы сейчас ближайшего придадим властности то, что происходит в судебно-правоохранительной системе. Главное, что мы достучались до депутатов. И главное то, что мы сможем с помощью депутатов сейчас принять эти законы, которые, которые необходимы для того, чтобы пересмотреть все дела незаконно осужденных людей. Которых я еще раз подчеркиваю, по данным ОБСЕ, 190 тысяч. Таким по скромным нашим подсчетам. А 150 тысяч, это можно даже с закрытыми глазами выносить сразу продательное призывы. Понятно. Да. То есть закон, а закон этот вот тоже мамы звонят. Да, Мария, которая да, мы с вами звонят, познакомились. Спрашивают, как, да. Как, как продвижение как этого закона. Скажите, кто, если знаете, кто его автор? Сейчас И... подготовили, мы этот, этот закон подготовили 47.08. Мы хотели его пролоббировать через свободу, но через свободу у нас не получилось протолкнуть его. Я не знаю почему. Сейчас мы по новой этот закон запустили через группу депутатов, но там тоже что-то там непонятно происходит. Параллельно закон точно такой же подготовил группа Ляшка, которая тоже сейчас пытаются лоббировать эти законы, но в ходе вот этой вот какой-то депутатской конкуренции возникают проблемы из-за того, что наши люди сидят, они там борются за эти законы свои, чтобы показать свою деятельность, но нам все равно, кто примет этот закон, нам главное, чтобы его приняли для того, чтобы людей как можно быстрее свободили. Ну еще такой вопрос, скажите на ваш взгляд, или если есть какие-то факты, за что, ну то, что по сфабрикованным делам были осуждены, то есть есть ли такие там с системой, вы таких не знаете? В основном, есть... в основном Пол... это люди, у которых Полиция. отбирали бизнес. Э, Людей, которые подставили для того, чтобы закрыть дела. Э, Людей, uh -huh. которых вымогали деньги, они не могли заплатить. и Их э, дали им по жизни только за то, чтобы отомстить им, что они не могли. И не uh -huh. захотели рассчитаться системой. Понятно, спасибо. Будем ожидать ваших результатов. Да.